Всем привет, ребят, с вами я, Андертос, и сегодня мы будем продолжать играть в Cats. Вот загрузка. Зиптолит. Вот. Cats. Crash Arena Turbo Stars. Опа. Со звуком не могу сделать ничего. Вот. Мне тут сундук открылся. Вот открываю. Посмотрим, что мне выпало. Ну, все такое плохое. Блин. Ладно, посмотрю быстренько. С Лего Friends ты можешь придумать множество историй, которые тебе... Звук выключим. Новинки Лего Friends. Ждем. Все, открываем. Ребят, ничего этого не было. Только одна. Вот нечестно. Я думал, там много. Вот. Верность 54. Понятно. Эти... Понятно. Что? Ну ладно, битва. Значит, я же... Ёшкин, матрешка. Я же пушку не взял. Переключаемся. Включаем. Вот я думаю, вот эту поставим. Сюда можно поставить. Нет, не пушку, а это классика. Ну, колесо большое. И сюда колесо маленькое. Оно вообще не убирается. Нет. Нет, закрыть. Редкий аккумулятор. Так. Не. Плюс 25, и вот это сюда. О. Прекрасно. Ну, то есть ужасно. 12 здоровья. Много. Что поставить? Диск, кисель. Классик, вот. Плюс 11. Я думаю, поставлю, ну, вот эту. Логично же. Ладно, все, выходим. Давайте быстро бой сыграем, посмотрим, насколько она хороша. Это терминатор живой. Ок. Смотрите, он и катится. Сейчас покажу. Он и катится вот так. И убивает. И врагов вверх подкатывает. Хорошая машина, мне нравится. Понятно. Я богат. Ни одна монета. Так, смотреть. Видите, они катят, и все. Машинам хана. Все. Продолжаем. Неравная бойня. Я, наверное, думаю, что там другая. А еще все. Уже 2-3 победы из 4-го боя. А это хорошо, кстати. Это так. Ждем. Последний удар и все. Воин 2, 13, по-моему. Интересно, нет, у меня просто капелька здоровья осталась. Одинаковые машины. Читерская тактика. Просто одну проиграл только. И все. Хотя у них... У него-то не достает. Давай. Да, все, выиграл.
8 бой тоже победили. Не умеют они оружие расставлять, если честно. Вот видите, до края доходим и поднимаем их. Уже 10 побед. Что? Шаинпс. Шаинсп. Интересный противник. Шаинсп. Все. И еще. Мне немного не хватило. Все. Вот, ты доказал, что являешься отличным бойцом. Хорошо. На любом, кто хочет добиться успеха, нужны союзники. Хорошо. Да, 70 ключиков, 1 лапа. Все понятно. Смотрим. Более мощную деталь. Выбрать одну из следующих наклеек. Давайте. Вот этот глазик. Смотрим. Что не выпало. Наверное, долго. Ну, плохие такие, если честно, детали. Обратно. Союзники. Сейчас потише. Объединить с другими котами, чтобы получать совместные награды, хорошо создать. Нет, лучше пойду. Погромче сделаю. Не слышно там. Пятизвездочный. Так, что у меня есть? 7. Ребята, 17 этого. Это валун, а значит... Ёшкин кот, ребята. Мне немного него. Какое большое колесо. Смотрим, какие еще есть. Сюда можно. Тут. Так, 15 к здоровью. Еще можно сюда вот это установить. Все равно. И влить вот это. Все. Мега циркулярка. Сколько? 40 урона. Сколько? Ничего. Деталь нельзя влить в деталь. Точно вспомнил это правило. Повысить уровень. Плюс 16. Это сколько? Плюс 1 этот. Это плюс. Давайте вольем. Да. Нам нужны мощные детали. Давайте. Это валун. Да. Вот это вольем. Так, тут 8. Вот это вольем. И еще вот это. Все. 4000 осталось. Давайте вот так лучше. Это вот так. Ну все, думаю, заканчивать на этом. На титан. Это было восстановить. Ну ладно. Щаемся вот сюда. Чемпионат закончен. В сети. Почти все игроки в сети. Ничего себе. Сколько дамажа на 104 урона. Довольно много. Нет, ребята. Лучше та сборка, которая у меня осталась, ее сделать. Хорошо. 1 победа. Нет, не быстрый бой, а оставить. Я же ее влил. Ой, ребята, что... нет. Вот.
Беру вот эти детали. И, в принципе, все. Режу. И иду батлиться. Чемпионат. Первый раунд я проиграл. Это даже очень плохо. Поднял и убиваю. Хитрая тактика. Я выиграю. Все, выиграл. Что с тобой? Просто почти с одного удара. Ну вот в чем преимущество пилы. Ей нельзя вот так бить. Ничего себе. Все. Я Ника убил. Николас Кейджа. Опа. Вот видите, в чем преимущество? Хайкл. Да, выиграл. Буквально один удар оставался. Верхушку подпиливает. Так. Ничего себе, у него сильный молот. Ну, это мастер. Фломастер. Молодец. Сам себя отправил в ад, можно так сказать. Все. Выиграли 13-й бой. Должны выиграть и этот бой. Сражаюсь против ББББ. 14-й бой. Очень сложно сражаться против этой машинки. 11 боев я выиграл. Хорошо. А мне нужно 14. Ну все. У меня есть шанс. Нет, нету шансов. Были да пробыли. Бум, бум, бум. Все. Уничтожили. Все. Вторая победа. У меня 12 побед, но в принципе можно еще разрабатывать. Чем лучше статус, тем лучше рейтинг. Можно даже вот верхушку отпиливал, который 12 побед. Нет. Нет, не будет 12. Я что должен двора? Вот это он сам себя отправил. Готово. Уничтожили этого противника. Я выиграю. Он по 28 дамажит, а я по 35. Опять же я выиграю. Все. Выиграли. Это что, я опять 12 выиграю? Получается, да. ББББ. Вот этот. Последний враг наш был. Все. Выиграно было 12. Да. Успешная защита в чемпионате. В смысле? У меня же еще 12 было. Давайте. Такой. Так я же его выигрывал уже. Это другой. Блок смог. Ок. А тут 14. Давайте вот этого такого.
Фух, не убили. Почему не сместились эти? Одна битва. Я против Блокс не выиграл. Ну, честно. Это хе-хе-хе. Оказывается, я его выиграл. Нет. Размечтался я. Ник, король, который 460 жизней. Ну, честно, много жизней слишком. Китаец. Так, победа одна. Уже 3 победы. Смотрим. Опа, залетел в этот китаец. Что китайцы такие неизобретательные. Я вот какие, блин, внедорожники делаю, которые все машины поднимают. А они даже нормального этого не могут сделать. Ладно. Придумал. Понятно. С одного удара. То логично. Меня убьют. Нет. У нас ровно 163 хп было. О, ровно не долетело. Вот в чем преимущество. Пилот разворачивается и все. А вот это вокруг центра своего двигается. И вообще. 11 боев. Надеюсь, сейчас перейду. Ага. Ну что такое, ребята? Карта. Скоро у меня лазер откроется. Давайте посмотрим, что у меня откроется. Пирамида. Гарпун. Пирамида. Зависла. Пирамида, липкий шкив. Близнецы. Пулемет. И что это? Значок. Документы, награды. Кстати, назад отправлюсь. Вот это вот. У меня есть одна. Ну ладно, больше нет, это ящик. Это что? Нет, нитро мне не надо. Ну вот. На этом, в принципе, можно заканчивать наше видео. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока.